Верховна Рада України прийняла ухвалила у першому читанні законопроект, що дозволяє солдатам, які вперше самовільно залишили частину або дезертували повернутися на військову службу. Про це власне повідомили в міністерстві оборони. Проект передбачає, що це ще проект. Що військовослужбовці можуть добровільно звернутися до слідчого або прокурора з проханням про повернення до військової частини для проходження служби? Таке прохання має бути погоджено з командиром. Заступниця міністра оборони Калмикова зазначає, що є багато випадків, коли дезертири самі хочуть повернутися. Есть эта проблема, но она чуть глобальнее. Это проблема, связанная с слишком, слишком серьезным давлением кримина, Криминального кодекса, то есть Уголовного кодекса на действия военных. То есть, у нас сейчас на данный момент армия ну, больше напоминает такой серьезный концлагерь, причем в одну сторону. Вход есть, выхода нет. Естественно, есть очень много таких предпосылок к попыткам из этого концлагеря убежать. Разные предпосылки, разные проблемы, разные стартовые определенные условия. И потому это, с одной стороны, важно, конечно, декриминализация. Нам надо декриминализировать не только уголовный кодекс, связанный там с воинскими преступлениями, нам надо вообще декриминализировать и уголовный кодекс по гражданским преступлениям. У нас слишком большая проблема с этим. Сейчас уже некоторые, кстати, как раз шаги к этому и есть. То есть снятие некоторых криминальных преследований по этому вопросу. В армии тоже самая картина. И, вот, и надо снимать вопрос с механизмом снятия возврат обратно в ту часть, из которой самовольно оставил военнослужащий, скорее всего, неприемлем. Почему? Ну не просто так же военнослужащий оставил часть. То есть были определенные предпосылки, предпосылки к этому, и если бы в, закон, в законе ввели, допустим, возврат в любую другую, кроме той, которую оставил, вот тогда, может быть, и был какой-то положительный эффект от этого. А если Будут возвращать, допустим, туда же, откуда военнослужащий ушел, были лишь, наверное, причины. Во-первых, опять же, причины откуда. Он может быть не сильно в эту часть хотел. Это так мягко намекаю, да? Mm -hmm. То есть вопрос, он может вообще служить не хотел. И здесь тоже эти вопросы есть. Потому надо комплексно подходить к решению, то есть к решению этих проблем. Но сама идея декриминализации такого рода поступков, она однозначно должна быть поддержана. А вот механизмы, так сказать, выхода из этой ситуации, они должны быть чуть-чуть подрихтованы.